Ви коли по Як ви з собою відеокамери саме тільки вона умова, все-таки об'єкт режимний. Тому ставимо відстань, яку ми будемо йти, щоб різного зйомка навела, а далі будь ласка, зйомка така, що виважає на них. А чому тільки три людини? Ну керівництво для початку ну виходить, що якщо піде одна людина, яка в курсі, да, які там в минулому заключений потім два правозахисника, тоді як потраплять в камери? Ну. Дві камери ще тоді п'ять людей буде нормальний склад. Три людини, дві камери і кореспондент. для мене сказали, що троє осіб. Значить, я прийшов почути. Мажеморій ковбос, що сюди приїхали з варіти свіва спеціально. Ви позволив комітета то на да. вірховну раду. Ми прийняли внимание, ситуації, сложна ситуація. Ось на посвідчення. человека плюс две, две, камеры. камеры, две камеры? камеры? Две две камеры? Сказали, давайте, другую, Потому что три человека туда. не пойдут камеры. А Вы хотите от а и камеры? Так должно быть. Мы не то, что хотим или не хотим. Это камерами Это независимые люди. но две видеокамеры

Після Остав... вісім. Констабір п'ятдесят який на сьогоднішній день е, займається катуванням, каліцтвом наших е, е, заключених, бо на сьогоднішній день вони рахуються заключені, бо ну, є як... заключені, які без невину там знаходять. Це ж ганьба. Це ж ганьба.

Вот что мы успеем Мы успеем. Главное, мы успеем. Те, кто говорит, да, и на Майдане а потом... с деревянными щитами, вот, так сонечко, и пойдем сюда. Приедет сюда Нарде. Нарде тогда перед ним открывают три, и мы идем тогда той-то, той, такую-то, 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 такую, то нам. Ну на сегодняшний день я вам даю такую то пожалуйста. Да, коридор, Давайте, мы Да. Все да. Разом з вони Як вони дівчатки? Будуть... Ви бачите, ми б 10 десять. Ми б забрали. <звінь> ні, але ще й кому. Ні, ви розумієте, при чому тут це при чому тут це? Ви ж не знаєте, скільки, ви не знаєте, скільки ми розмовляли, з ким і що, які в нас задачі. Ви не знаєте, а знаємо ми? Подавитесь, когда приедет Нардэ? Вот на вас визнам просто подавитесь. А мне это молитва. Ой, я просто знала, что за штиты придут. Розумею. Ну, коти, ну, коти, ну, коти. Здесь журналистка держимает минуту. А ну, давай. Да, но вот ребята, надо что-то делать, потому что вам же это первым надо. Я думаю строго. Я пришел, чтобы я не знаю, я не знаю. Давайте, давайте, а я с Андрей Константинович, вот вы потому что получается, манипулирует. Ну, давайте, все... Нет, нет, Нормально, Андрей Константинович, нормально, вы видите, вы знают. же не была неделю, да? Как пишут стример, ты там опять забухал. Хоть бы кран спалили или заправку. Сколько ну, без трансляции. <laughs> а вот здесь было, вот как выступали этот контролер, э, подрался с пацанами здесь где-то вот э, на свободе. Э, так сам этот контролер именно. Э, ну как, спровоцировал ситуацию, получил голову, потом еще написал заявление, и Хомяков тут именно через начальника милиции решал эти вопросы, еще показывали по назначаемым на Еще этот, эти выступали ребята, говорили, что Хомяков начальник этой тюрьмы, и типа все у него здесь схвачено, и милиция, и там их этот, рада, администрация и все. мы все перевернули, что не в по типа нас. Наталья Сергеевна там эти, Контролеры были виноваты. Они там лизнули немного водки там и пошли. Что всех сделали и... Тут у него все именно сплачено. Все у него Он здесь 10 лет уже, вот в этой колонке. Чтобы а, компьютер сколько... не таскать. сколько здесь при мне было, так, столько голоковок, и журналистов, А там все. Взор, не а, там Никого все, не уволили, только звезды. Да, Одного да, только Бондаря Василия Васильевича Санчатки сняли. сняли, сняли на время, на время сняли, и сейчас он обратно стал начальником кончасти. А был здесь Смельничка именно тоже сначала, начальник площадки. Сейчас я вам скажу фамилию. А мне это в памяти. Скажи фамилию. Доктор. После этого, после Бондаря, после Васи Васи, как его? Сан Сан Я был в Райков э, в этом, э, на Санчасти был э, на Хмельницком сезоне он был в Он пришел сюда, полгода проработал и отсюда ушел, потому что он посмотрел, что что, что здесь такое творится? Что ему дают приказ, что, чтобы людей гнали на работы, чтобы это вот, он не давал никакие освобождения. Вот и то есть он вообще не решал ничего, как его начальник получать

Thank you. Thank you. Thank you. пока технический перерыв, 10 минут, включаемся через 10 минут. Вечи Киев, Комьюэй.